Дело совсем не в осени. Осень всегда права. Не в проступившей проседи небо, где синева. Не в нерешенном таинстве будущих миражей. Не в неприятной данности чей-то или ничей. Не в куполах, что катятся под облаками ввысь, и не в стволах, что рядятся в рыжих пугливых лис. Просто все до банальности. Ты в этом мире есть, но не в моей модальности, и не сейчас, и здесь. Сыпет дождями, бусами, стежкой по кружевам. Дело совсем не вось. Осень во всем права. Незаметно изменилась жизнь. Мне тебе всего не рассказать. Есть секрет? Конечно. На, держи. Просто мне понравилось писать. Просто я грызу карандаши, и бумагой выслан кабинет. Незаметно изменилась жизнь, и не важно, что тебя в ней нет. Просто я поверила в мечту, разорвав порочно этот круг. И спасибо дюжине тех рук, что меня толкнули в пустоту. Потому что, чтобы полететь, нужен шаг в пространство для крыла. Помнишь, я любила песни петь? Помнишь, я однажды умерла? Нож свою в спину помнишь? Хорошо. Вот тебе спасибо от души. Хорошо, что ты тогда ушел. И теперь совсем другая жизнь. Я выстрелю когда-нибудь в тебя. Словами неразумными, рассветом, пустых ночей, отягощенных бредом, я выстрелю осколком сентября. А вместо дроби 40-40-ов, тех весен, что застыли в ожидании, я выстрелю в тебя своим желанием освободиться от земных оков. И убегая, вскрикнув в тишину от твоего израненного тела, пробормочу под нос, что не хотела я начинать еще одну войну. Но ты не дрогнешь, твой спокоен вид. Ты просто знаешь, как играют дети, своих обид перебирая сети, и, вскинув палец с криком, ты убит.